Фанатик металлики, фанатик религии, студент информатики, поклонник Вергилия, пьяная девушка с сумочкой в стразиках, грустные едут в синеньком вазике. Кто испражнялся на забор, кто проповедовал речами, кто не заметил светлофор, кто торговал магнитами, свечами, тот пивком сражался с жаждой, а тот без жительства был сранником. На скамье персоны важные сидят все дружно в обезьяннике. На остановке курит тип, на людей бросает пепел. Лужпайки сема гонит ветер, путь типа лучистый светел. Отпивает сляги водку, как властитель мира, и вообще живет красиво. Сива, обладатель силы <свят> давайте со почитаем. знакомство в книжном настановлением парням милая девушка из книжного магазина хочу вам показаться умным и красивым потому покажите где мудрая книга например философии религии Хотя нет, вы сочтете меня слишком правильным с теориями Ниши и Дарвина. Покажите, где абстрактное художество. Скажите, наркоманы, ничтожество. Покажите, где детская книга. Подумайте, женат, знакомиться уж будет некрасиво. И так хочу, и так хочу, но ты стоишь, и я молчу, опускаю глаза в руках у тебя, Донцова. Я становлюсь сразу пунцовым и с криком, у нас ничего не получится, выбегаю на улицу. Пойду я лучше в продовольствие спрошу хлеб свежий, вот там познакомимся. <плес> Давайте перейдем к нам социальные. Что-то 90-е. Помню, открыл глаза на белой простыне Рост на радость, вес по ГОСТу На стене олимпийский мишка с календарем на постере И что-то необычное витало в воздухе Детской жопой чую, попал в лихие девяностые Каждый третий во дворе за кражу со взломом сидел А я с коляски глядел, да весь день пил и ел, пил и ел, пил и ел Иногда ревел, чтобы обратили внимание к моей персоне Пока ел конфету, полстраны хавались в зону Беззаботно пересыпаю песочек в пасочку. На дворе весна, летают ласточки, едят жуков, какая-то разборка на лавочке, ругань громкая, до да выстрела в парочку. А мне так радостно, как новогодняя хлопушка. Все бегают вокруг, сбрасывают пушки, продолжаю строить замок, дошел до верхушки. Тут сирены громкие, до да зевак тучи. Подошел дядя милиционер, попросил у меня мел. Я сидел и глядел, как мел чертил контуры вокруг тел. Жестокая инсталляция человеческих сфер. Что холст тускло сер, Засыпаю инвайт в двухлитровую банку Украл у друга турбо-фантик С хорогатки об стену швырял попрыгунчик Потом йо-йо и кепса в куче На руку перебивачку Кемпер нахлобучил Кто коллекцию собрал, тот самый лучший Кирпичи-мобильники только у политиков, на улицах 600 до да с оленем, свитеры, на лицах цепи, доблотные да блатные истины, а у меня тетрис, так что дядя в выкусе. Пока соседи продолжали познавать зону, я вовсю готовился к школе, понимая, что замечания мамы были уместными, кто в 90-х ведет себя плохо, пропускает самое интересное. <плодисменты> Весна пошла на абордаж, и зачесались сиськи-письки. На главной площади девчонок марш в коротких юбочках сопровождался визгом парней в расстегнутых рубашках, на носок надет сандаль. Этик снова канет прахом, канет Пушкин и стендаль в дупу тех, кого мы ждали в дембеля или с тюрьмы. Не дают за секс медалей, когда ебется полстраны. Остаются лишь герои, для одной хранят свой пах, но идут по жизни строем, хотя весна у всех в штанах. Плавно, как синий кит, грациозно, словно закат, море и кот, Толкая воздух вперед, на горизонте появляется шея, ляжка и живот. Так вот, доедая восьмое блюдо, выплывает из фастфуда застенчиво, плавно и робко счастливый обладатель четвертого подбородка. Я так кряво читаю, потому что это все новое. Мне уже надоело все, что в книжке, Надо вычитываться. Дальше такое более социальное, на тему российского кинематографа. Потому что в России реально снимают только домашние формы хорошо. Я сидел, сидел и со смеху ревел. А вокруг лишь возгласы о возрождении российского кинематографа, автографа, нам автографа до да автора, до да лик его запечатлим в граните свет славы лить потомкам. Талантливый сценарист Миша Котиков, он же режиссер российской эротики, сначала алкоголь в рот там заливал, потом накачивал наркотиками. Не тянул на ветку, не катил на грэмми, наверное, мало грима на лице моделей. Смазанный образы, простота сюжета, мамочка и дочка, два пьяных соседа, школьница с учителем, медсестра с электриком, дама с попечителем, негр с табуретку, и пусть каждая баба коня на скаку остановит, но сделает это раками коню, нас сладко молвит, что войдет в избу горящую, болящую избу страсти, и сделает это на камеру, и назовет это женское счастье, и признает фильм Европа как фантастика документальным, не могла только выбухать телка перед сексом тональным. Гремит страна огромная, теперь я не безликая, мощь кинематографа кричит, страна великая, как фильмы все советские, засмотрены до коликов. Нашли мы свою стезю в образе эротики. Давайте есть такой стих другу посвящается... Сегодня не пришел. <свят> друг, друг. <свят> да, да, стих такой же. В общем, у каждого есть такой хороший друг. Посвящается хорошему другу. Как стервятник садится на трупы, Мой товарищ садится на уши, И быстро шевелится друга губы, А ты стой, улыбайся и слушай. Мой друг переплюнет любую подругу, Он вам расскажет, что делал вчера, Он вам расскажет, о чем поет в юга, даже если вам в юга нахер нужна, поведает вам, что делал сегодня, как побывал на даче родных, как в детстве накакал исподней, ловко об стены, как вытер их, как в школу ходил с зеленым портфелем, как в электричке толкнули плечом, о том, что себе он тоже не верит, и что гороскопы ему ни почем. А после стрельнет у вас сигарету и предложит. Пойти на балкон А ты говоришь, сигарета и нет Умоляя богов и сотни икон И тут позвонила товарищу мама Он говорит, подожди, сейчас вернусь Словно истории тебе было мало Словно без него одна в мире грусть И я закрываюсь один в туалете Всю ночь наблюдая, как льется вода А друг мой ищет новую жертву И будет, пожалуй, все как всегда А, сейчас три штучки, наверное, почитаю и пойду джив. Так. Была там тема армии, затронута в продолжение. Стасик бреет свой лобок, Стасик к девочке идет. Вылив весь одеколон Женя ночью пустит стон. Коля покупают розы, Коля ожидают позы. Леня идет в аптеку и сладко закроет веки. У Вовы дома папа нет, ему подружка Сделает котлет. Беся, Петя, резвый как смычок, набелил воротничок, печально песенки поет, Петя в армию идет, лузер.